Вітаю глядачів телеканалу Я Буковина в ефірі Тема Дня культури. Мене звати Юлія Подкидишева, і сьогодні ми будемо говорити про сучасне мистецтво разом з Олександром Сушинським, мистецтвознавцем. Вітаю вас! Добрий день. І перше моє питання: от враховуючи ваші е, теоретичні і практичні мистецькі компетенції. Е, на мою думку, вони абсолютно не регіонального рівня. Чому ви вирішили жити і працювати в Чернівцях? Ну, um, no, ita... Как всегда, так, такой очень независимый от тебя процесс. Я работал после того, как переехал с Донецка в 2014 году, летом, сначала во Львове и делал там различные проекты, и в том числе лектории я запускал впервые именно там в 2015 году. И так случилось, что Львов начал становиться все более и более таким выхолощенным городом, все более, более и более, как бы, да, как я потом это назвал в таком термине, туризм как терроризм. Львов стал более террористическим городом для меня, а, поэтому как бы там оттуда уехали художники и практически музыканты, то есть не с кем стало делать фестивали того же самого джаза, и вообще стало проблемно там жить. Вот, как бы. Ну и поэтому я переехал в Черновцы, мне предложили здесь работать в галерее Наталья Богомаск а, и в своей галерее Штенберга. вот и поэтому мы как бы мы начали там развиваться уже и здесь прекрасный город, ну, это все-таки... как бы интересные австрийские, так сказать, румынские, да, декорации, поэтому э нет террористов, и хорошо жить более-менее здесь, поэтому недорого и есть галерея. Так что, ну, как бы выбор очевиден в моём случае. В творчій колаборації з Наталією Богомаз ви э, подарували чинсям багато мистецьких проєктів. Ми напередодні поспілкувалися з Наталією, про те, як ви сконтактувалися і э, що Разом вирішили зробити для галереї і для чернівців Зокрема, я зараз я пропоную послухати її, як вона відчуває той момент, коли ви зустрілися, і ці два роки так два роки ви mm -hmm. працювали разом. Як вони проходили в галереї? Дуже вийшло цікаво. Він зателефонував. Ми скомунікували, і я попросила його вислати свої лекції. Це цілий цикл лекцій по сучасному мистецтву. Вислати ці лекції. Тексти, щоб я почитала. І ви знаєте, так вже знову кажу, в такому віці, як я, трошки відносяться до цього засторогою і так конкретно. Да? І коли я прочитала, стала читати ці лекції, я зрозуміла, що це моя людина, що все, що я його, він цього не знав, що я його не відпущу нікуди, він теоретик. Він має унікальне, мені здається, з народження феноменальну пам'ять. Для він читає день і ніч. Я також ще не бачила. Я вища, Сашко, ти, ти хоч подивись на зелень, це не цікавить, його не цікавить нічого, крім теорії мистецтва сучасного. Я йому зразу, після по-моєму другої лекції, запропонувала. кажу, Саш, а що вас тримає у Львові? А він каже: Ну, я не знаю, ну приїхав з Донецька, все. Я йому запропонувала працювати в галереї і працювати разом, отак зразу. І десь сказали, що, мабуть, я її відпускати не буду, бо я шукала таку людину, от як, як якраз співпало наше бачення на сучасне мистецтво. Ну так він з'явився. Я йому навіть такі скажу, інтимні подробності, я йому навіть бігом з переляку квартиру знайшла, щоб він тільки сюди приїхав. Це так було цікаво, що неймовірно. И він залишився в Чернівцях, ми з ними майже два роки пропрацювали. Він прочитав лекції по сучасному мистецтву. Цілий цикл паралельно він займався в галереї, і дуже нам це подобалось. Показував кіно, кіно не для всіх, по мистецтву і не тільки. І ми зробили з ним декілька проектів великих. Це, це була співпраця, як на мене, мені дуже корисна і йому дуже корисно. Ну це, це це були от в, в галереї. Мені здається, одні з найкращих часів. Він зараз їздить по всій Україні, читає лекції. І в Корсаків ви знаєте, в Луцьку відкрились центр музею сучасного мистецтва дуже хороший в Одесі, в Києві. Він читає лекції. Я думаю, він не зізнається. Я думаю, йому важко, бо він весь час в дорозі. Але лекції для публіки більш підготовлені проходять дуже гарно. Мені подобається тим. Я ж кажу, він теоретик, йому треба його знання іноді. Навіть я думаю, ну треба іншу публіку, щоб це почуло, що, що він викопує, да, як глибоко копає. Що ви відчували, коли чули ці слова Наталі богомас? Ну, як будто пройшла така, як перед смертю пройшла якась епоха ціла перед тобою. Да, могу ошибаться, ну, где-то два 3 половиной, три даже мы проработали. И какие проекты удалось втилать? то <клес> а, ну, из тех, которые мне самому хочется запомнить, потому что не все проекты, которые делаешь, стоит ими гордиться и стоит их называть. Но один из проектов, учитывая, что сейчас апрель, можно вспомнить, была годовщина Самюля Беккета, да, писателя театра «Абсурда», величайшего писателя 20 века, и мы делали как раз вот год на два года или три даже года назад, не помню, 16 или 17 это год был, делали большую инсталляцию в центре галереи, мы там специально такой цилиндр выстраивали по одному эссе Бекета, то есть даже не пьесу Бекета мы ставили, а делали такой большой, сооружали цилиндр в диаметре там где-то 4-5 метров, леса сооружали такие строительные, и там можно было наверх забираться, там лежать, и делали всю ночь такую электроакустическую музыку, и пришли люди, и это было эссе о опустошении, как бы, ну, он так и называется, опустошитель, Депепле. И там э, люди обитают и не могут из него выйти. И там есть ходы, такие кельи в стенах, и люди пытаются из него выйти. Ну, такая метафора жизни тоже интересная. И в потолке есть якобы выход, и они должны лестницу представить, но не могут договориться представить эту лестницу, потому что держать ее надо всем вместе. И вот, и они не могут ее удержать, потому что не могут договориться. Ну, примерно метафора Украины, кстати, тоже. Вот, так что был проект еще, последний, который я успел сделать в галерее, который назывался Фейкологи или фейкология, посвященная, естественно, исследованию темы, темы фейков в современности. И вообще, как бы не только там политическим фейкам, а вообще, в принципе, природа фейков, то есть там, допустим, как, что люди объединяются вокруг фейков, а не вокруг дважды два-четыре. Вокруг э, таких простых истин нельзя объ объединить людей. Люди объединяются только вокруг, ну там, я не знаю. Таких вещей, как, там, скажем, воскрешение, там, да, допустим, да, Христа, или там, как один китайский император, там, призвал всех к себе во дворец и, и показал осла, и сказал, кто, что это перед, перед мной стоит? Я говорю, что это конь, и все, кто сказал осел, всех казнили. И как бы поэтому вокруг фейков объединяются люди, потому что, да, то есть небо желтое, это объединяет больше, чем если ты скажешь небо голубое, это всем очевидно, и тут нет никакого объединения. И фейковость — это очень важный был для меня проект такой фейкологии. Ну, и мы делали его с Гиданкин Дахом, таким центром, который, я думаю, вы знаете, да, mm -hmm. и в Черновцах знают его, он такой гет института а, такой филиал. Вот, и мы с ними тоже работали. Ну, и там был международный проект, мы там делали разные такие тоже перформансы, выставки. Такой годовой проект был, мы целый год делали. Вот, так что, ну, были какие-то еще выставки, ну, А, был еще перформанс на вокзале, Депортация, которую можно на YouTube посмотреть, тоже, кстати, мы делали его тоже посвященную депортации 41 года, вот. И в центре вокзала, в центре этого главного зала, там снимали людей, заворачивали в простыни, кл клали под кассы. Э, то есть, когда НКВДшники пришли э, и всех срулили, а там были пост на стульчиках, как дети выступали на Новый год, э -э, читали центра, универсал, универсал Центральной рады, читали целана, читали одновременно все читают. Типа никого друг друга не слышат, как в Украине тоже это обычно происходит, да, и их по одному начали НКВДшники, как бы девочки, в кожаных плащах снимать и заворачивать, класть под кассы. Ну такой был, и потом в центре ставилась курица такая, гриль, и девочка, как бы да, символизируя обывателя, потом кормила этих НКВДшников, так как бы с ложечки, что называется, да. Как аудитория отраговала, неподготовленная? <кхе> Ну, вы знаете, тут с аудиторией э, всегда очень сложно. Я, э, я считаю, что вообще аудитория всегда и во всех городах, понимаете, там э, в том же Нью-Йорке в самый рассвет, 60-е, -70 70-е годы, там тот же Уорхол писал, э, это 500 максимум человек, которые ходили на все выставки на, на 8-миллионный Нью-Йорк. Что говорит там про, про Украину, то есть э, или вообще про любую, там, любую страну, я думаю, что публика... Всегда должна быть на серьезных проектах в небольших количествах. То есть да, количество никогда не решает. Во-первых, успешность проекта, а во-вторых, что как, как каждый понял в этом и вынес, сложно как бы сказать. Ты же особо не общаешься с людьми после этого. Ну вот, потрібно, чи той, от, те, побачила, те, а ты перформанс, потребно, читай, вот суть частного мастацтва – это то, что людина увидел, то оно и означает. Я, я считаю, как бы что, ну, у меня радикальная на этот счет позиция. Я считаю, что э, понимают искусство и, и проект какой который да, происходит на публике, там, да, незакрытый. Не понимают только сами либо художники, либо те, кто участвует, допустим, в этом перформансе. Они им объясняется суть, они в курсе. И то есть это всегда такая инклюзивная а, зона. То есть мы не можем здесь, ну, нам, мы как бы демократическое общество, мы должны говорить побольше большей публике, но на самом деле, конечно, публика занимается своими вопросами. И искусство — это серьезное исследование как бы, да, окружающего мира и себя. И я считаю, что только художники и ближний круг самих художников могут понимать проекты, в принципе. Все остальное публика просто как развлечение воспринимает искусство. И всегда так было, в принципе. Ну, редкие исключения. И сейчас так есть. Поэтому на искусство особо ставку делать в плане изменения климата в обществе каком-то ну, довольно сложно. Это все минимальные проценты вообще. Как бы практики исследования самих себя, скорее больше. Ну, вот. все-таки вы выдаете за раз лекции? Пояснюючи історію мистецтва, розкажіть, в яких містах ви виступали. і в Чернівцях ага. зараз о, новий блок, «Присвячений театру. Розкажіть о, от трошки програму, як ви її будували? В Галерея Наштенберга йде курс, він запустился в марте. І сейчас йде второй блок, о, который посвячений театру. Там п'ять блоків, і кожен блок о, это візуал, то есть визуально ХХ 20 века, він вот он прошел уже. потом четыре лекции на театр, четыре лекции на историю академической и классической музыки 20 века, все по 20-му, да, и один блок посвящен там поэтике, а, то есть как бы такие э, медиальные блоки. И я вел этот курс всегда по другой программе, в разных городах он проходил, э, скорее хронологически, последовательно. Тут я все, все изменил, и сейчас он находится в такой э, более-менее структурированной идеальной форме, такой, да, идеально-медиальной. Скажем так. И сейчас, да, идет блок театра, ну, как бы можно в любой момент прийти, даже если вы пропустили какие-то лекции, мы будем всегда сейчас одну из самых интересных как раз-таки тем, а именно развитие современного театра. Потому что обычно теоретики искусства там дают, да, как бы обычно, либо ты специалист по визуальному искусству, и ты уже по музыке и по театру не, не, не разбираешься, да, есть театроведы отдельно, и они по визуальному искусству современному ничего практически не знают, так только иногда что-то могут нам на выставке ходить и, да и, и как бы есть филологи, есть музыковеды, и поэтому я как бы соединил это все в, в один курс, ну и, и достаточно, как мне кажется, более-менее я сейчас как бы доволен им в плане объема и сложности его. Да, то есть это такой не профанный курс с азами, там все-таки углубленные какие-то такие вещи есть. Поэтому, ну да, можно приходить, сейчас он идет. Это можно уже как запрошение для тех, кто сейчас дивится. Да, mm -hmm. могут заходить на Facebook, на сайте есть mm -hmm. вся yeah, no. реклама, есть все да, описания, там contemporary art, цикл лекций, как-то так он называется, блок театр там сейчас идет. Коли готувалася до цього ефіру, спілкувалися з Наталією Богомасовою, Вона казала, що зараз трошки скрутно враховуючи ситуацію в країні. Сучасне мистецтво проштовхувати важко. А паралельно з цим я зіштовхнулася з інформацією згідно з підрахунками Арнет, сфера мистецтва приносить США більше грошей ніж сільське господарство. Угу. Ось, наприклад, 763 мільярди доларів принесли американській економіці, що становить 4,2% ВВП. А, я читаючи цю інформацію, так скупа сльоза по моїй <мені> щиті прокотилася, враховуючи ралі українські mm -hmm. культура, мистецтво досі є а, такою частиною традиційно дотаційною, в яку треба інвестувати, яка не приносить фінанси. Mm -hmm. як, як у нас з цим? І враховуючи те, що ви от Україною Україною, бачите ралі Чернівці, а, от яка ситуація в Чернівцях з цим? Ну давайте по порядку mm -hmm. тогда, уже много вопросов сразу задаете. То, что вы приводите цифры по продажам картин, там скульптуры, не знаю, современных по современному искусству, не только а мировые какие-то цифры, это цифры скорее скорее всего аукционные. И вот то, что это, это в принципе отдельная история, она имеет к искусству очень непосредственное отношение. То есть это все, это, ну как бы это не живое искусство, это скажем так, уже музейные как бы, такие исторические ценности, они да, то есть никак особо не влияют на процесс, который параллельно идет в современном искусстве сейчас. То есть, в принципе, она, как бы, да, это немножко разные вещи. Надо, надо, понимать, что там продажи Конти Орхала это, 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 вообще никакой показатель, да, не показатель для современности. Хотя Орхал занимает одну шестую всех продаж, всех аукционов где-то с 2000-х годов ну и что, да, то есть это как бы ни о чем. А, а то, что касается там других городов, ну вот я буквально вчера разговаривал с одним таким бизнесменом, да, так скажем, который вот, да, вызвался, так сказать, помочь нам по фестивалю там одному, который мы будем делать в мае. Вот, кстати, да, могу такой тоже небольшой анонсик сделать, да, что будет фестиваль э, вот такой фриджазовой музыки и свободной проявительной музыки, скорее всего, 15-18 мая вот скоро уже фестиваль, который будет называться Музахист с таким слегка провокационным названием, потому что музыка такая тоже очень экспериментальная, такая мазохистическая немного и хист, как типа да, вот как ну, украински это хорошо тоже звучит. Вот, и э, он, мы с ним говорили, и я его спрашивал, почему же, ну то есть вот я приводил пример в Луцке, есть музей э, современного искусства современного украинского искусства именно, который открыл Виктор Корсак, такой крупный бизнесмен даже в Луцке. И вот он вкладывает деньги, в это. он покупает, он коллекционирует, и сейчас 2000 х годов у него была галерея, он финансирует выставки крупные. да, И да, несмотря на то, что это торговый центр там, где находится музей, это все, ну, бильярд и какой-то боулинг, и тут же, это, тут, тут же музей современного искусства, это все, ну, пускай хотя бы так в Черновцах это представить себе невозможно вообще. То есть, да, сейчас, это, да, то есть там во Франковске есть какая-то, вот мы постоянно говорим с художниками здесь в Черновцах, такие там старшее поколение, допустим, там, да, Бронислав Тутельман, например, там, с Тарасом Полтайко или там, с Борисом Савельевым, там, с Анатолием Федирко. То есть такие вот четыре крупных здесь человека, которые могли бы представить достойно, когда как бы, черновцы, так скажем, так скажем, и они представляли черновцы, когда как бы, вот эти последние 20-30 лет там в мире на международных выставках в том числе и ну, они все как бы, да, говорят что это даже не говорят уже просто что это просто ну как бы невозможно в Черновцах это так сложились политические и исторические события что здесь такой закрытый город и бизнес здесь пока что не заинтересован в помощи город тоже не понимает этого то есть это все же ну, как бы лоббирующие политические интересы и поэтому когда здесь придет какая-то осмысленная культурная политика очень сложно сказать, и в отличие там от Франковского даже от, и от того же Луцка, эм, не говоря уже там, про Харьков какие и какие-то или там Киев, за это мы вообще молчим. В таких небольших городах, где, ну как бы да, сам Бог велел да, какую-то историчес... с историческими пластами работать в искусстве в культуре, да, то есть делать какие-то фестивали, биеннале, нет, этого здесь нет. И ну, люди гораздо, как он вчера, этот человек говорит, гораздо больше способны потратить там, денег на какой-нибудь корпоратив, там, заплатить спокойно, вытащить 10 тысяч, но на фестиваль какого-нибудь джаза там им, им просто в да, как бы, ну, впаду просто давать деньги, потому что, а что я с тобой буду иметь? Да ничего ты не будешь любить. Ты просто ну, живешь сегодняшним днем, поэтому ты не думаешь о будущем, ну, как бы, да, о своих детях, там, не знаю, о том, что здесь останется после тебя. Поэтому, ну, вот все эти истории про то, что там мы гордимся Целаном, Черновцами, как говорит мне тот же друг мой, вот художник этот, который вспоминал сегодня, Бума Тутельман, что вы, что, маете до, того Целана, да? То есть вы хотя бы, то есть что вы построили за все советское время там проспектом какой-то один? Что вы вообще, как бы, да, прицепились к этому Целану? Ну, с этим Меридианом, как бы, да, все понятно, да? То есть это их, как бы, тема, и они молодцы, хотя отчасти они уже просто... Одно и то же, одно и то же каждый год, все это как бы говорят, но никто не критикует Меридиан, потому что Меридиан это гордость Черновцов. Хотя, в принципе, Жадан и компания уже просто надоели всем на такой степени, еще когда они сюда даже не приехали. Вот, поэтому, ну, вот оно так все очень-очень как бы консервативно здесь. И, ну, потому что уехали лучшие люди в свое время и тому, -то, и тому подобное. Ну, ладно, я затянул с ответом, может быть что-то я не до конца ответил, поправьте меня. Ну, в каждом украинском месте есть управление культуры. Вот скажите честно, чи взагалі реально управлять культурой, саме, ну, в принципе, и в том выгляде, в котором намагаются управлять сейчас? Честно говоря, вот вспоминаются, первое, что приходит на ум, конечно, вспоминаются тот же по да, который э, любит всегда э, педалировать тему того, что там, да, Украина была всегда такой гуляй-поле анархистской такой, да, как бы полустраной, полутерриторией такой, да. Но и вот это все анархизм и, и, и когда, про министерство культуры спрашивает, он говорит, культура вообще не должно быть никакого министерства, это должно быть все хаотичный э, творческий процесс. Но, если честно, то, конечно, культура без поддержки, конечно же, не, ну то есть, да, это по-деревянскому не нужна поддержка, в принципе, потому что он писатель, он художник, перо, бум, там, бумага, холст. А если ты композитор, например, да, то тебе нужны ансамбли, тебе нужны оркестры, тебе нужны как бы ну, большие, тебе нужно, чтобы тебе заказывали музыку, да, эти коллективы. Ну, то есть представить себе, что филармония там, может без поддержки протянуть даже на репертуарном каком-то или на гастролях, это невозможно. Или там какие-то образовательные там, да, моменты, то есть дается распоряжение, что там вводятся новые какой-нибудь там в университете, факультетом по современным искусствам, по культурологии. Там же нет, все заканчивается на импрессионизме, как всегда, даже в киевских там, академиях. Что там про чиновцы говорит. Поэтому, конечно, должны быть какие-то распоряжения грамотных людей сверху. Там, система грантов та же самая. Ну, допустим, сейчас вот начали появляться в Украине, там, в, Киеве, в Киеве о том же самом. Да, там украинский культурный фонд, который очень okay. сильно тогда начал ситуацию кстати, к лучшему разворачивать в Укра... на украинских масштабах. Или там сейчас появился культурный такой грант, серьезный фонд, такой украинский институт сделал сейчас такую большую программу Экстер тоже для художников, кураторов, гранты там, да, по, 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 Европе. То есть эти все поддержки, они, они должны быть. И это, этим должен заниматься, как бы, ну, должна заниматься не, не, не софтенко, И что она сделала за эти, как бы, там, за этот, за срок, сколько, сколько, она там а, находится, непонятно. То есть ни, ни одного проекта какого-то серьезного не было ни, ни поддержано, не запущено, ну, то есть ни в книгоиздательстве там каком-то, ни, ни, в фестивалях, ну, ни в чем. Что, ну, то есть день, день музыки – это большая гордость какая-то, или там маланку или яичницу сделать. То есть эти все вещи, они просто, ну, да, как бы... Мне рассказывали, что в Черновцах были, когда, когда, был мэром э, тот же Федорук, я не знаю, этого человека лично, как бы, да, но тот же Тутрин он мне рассказывал, как просто, да, при его была поддержка да, более, как бы, осмысленных каких-то проектов, и на День города можно было увидеть серьезные выставочные проекты какие-нибудь да, с перформансами, с инсталляциями, а не, а не то, что сейчас там, как бы, да, это все шароварные яичницы делаются. Ну, можно посмотреть на опыт там той же Латвии, не знаю, там той же Эстонии, хотя бы таких небольших стран, и не говоря уже там про какие-то более серьезные. А, как минимум можно было бы делать, так как делает, допустим, там, не знаю, поддержать какой-то фестиваль, там, допустим, или -Би биеннале, например, искусство. Да, во всех странах мира бейнале около 200 с чем-то в мире существует. Да? Можно было бы поддержать проект тюрминского бинали «Современное искусство». Пускай небольшой, там, да, но по бюджету можно было бы делать. Там фестиваль перформанса мы подавали когда-то вот с, с, с Натальей Богомаз на День города. Такой небольшой фестиваль перформанса. Нам ответили в комиссии, которая там заседала, а что такое перформанс вообще? То есть люди, которые, у которых шея там где-то срастается где-то там с головой, непонятно, они как бы сидят и что-то там задают вопрос тебе, а что такое перформанс? То есть это как бы ну абсолютно некомпетентные люди, да, там ну, весь этот депутатский корпус там с, со всеми лоббирующими их там, да... Бизнесменами, их кругами, их прошлым э, торганским, да, и со всеми этими э, вещами люди пришли управлять городом, таким даже маленьким, как черновцы. Но тем не менее это видно. То есть, да, не говоря уже про какие-то там урбанистические коммунальные вещи, как сейчас с велодорожками, ну, то есть это же тоже все отражает э, менеджерскую какую-то культурную компетентность. Так что можно было бы делать, ну, можно было бы делать фестивали, можно было бы делать и по музыке, и по, и по театру, и есть же площадки, есть же все эти люди, которые могли бы это делать. Вот, да? Но они постепенно уезжают, постепенно, постепенно, как бы капитал этот человеческий уходит. Вот девочка, которая меня пригласила вчера в Черновцы, первая была Наталья Еременко, да, такая mm -hmm. основательница, как бы, соосновательница там, да, Коллектив, и, которая сделала какие-то урбанистические проекты здесь тоже. Она меня первая сюда вытащила, я на Исламском центре сделал первую лекцию, потом уже о, на Штейнберга. Ну, где сейчас Наталья Еременко? Наталья Еременко сейчас проданы. в Берлине. Так. Да, ну, то есть, это все э, непонятно, каким образом здесь Жан Побе, допустим, существует. Э, ну, это же, значит, да, он, он уезжал, приехал, да. да, сейчас, вот, концерт сделал джазовый, молодец. То есть, ну, тоже через какие-то такие невозможные абсолютно вещи эти, эти люди здесь находятся, да. То есть, там есть пару хороших людей, там, в Гиданкендахе, допустим, Олег Бороси, который тоже... Э, ну, вот, собственно, там 3-4 человека, которые здесь есть. Э, ну, поэтому как бы да это, это все очень через ну то есть я не, я не то чтобы жалуюсь я на самом деле как бы хочу как раз таки э, сказать что надо не ждать этой поддержки а делать уже самим какие-то вещи инициативы да и в этом как раз есть какой-то э, простите за папас но какой-то такой даже может патриотизм в этом когда ты видишь недостатки а не хвалишь там да все все э, вышиванчатую какую-то прекрасность и видишь недостатки своей скажем, страны и, и работаешь как бы над их устранением то есть там или над белыми пятнами Какие проекты за плануют работы? работать вот а, ну вот Будет, как я уже говорил, в мае мы планируем сделать фестиваль такой трехдневный большой по, по джазу, такой больше по фриджазу джазу даже. Вот он будет, если все сложится, с поддержкой опять же, потому что мы сейчас ищем на него как раз спонсорскую поддержку. Может быть, он случится, я надеюсь. Вот. Ну и какие-то проекты постоянно на Штенберга делает Анечка Равенец, которая там сейчас куратор на, на Штенберга, уже как бы после меня работает, она уже на Штенберг подхватила инициативу, уже она. Вот. И она постоянно делает какие-то проекты, тоже можно за ней следить. Что-то они там планируют, я не, не помню точно, но что-то будет. Да, и будут постоянно сейчас, когда идет театр, будут сейчас буквально там со следующей недели можно будет приходить в галерею вечером, там часов 6-7, и будут крутиться спектакли современного театра тоже еще. На экране можно свободно приходить на них уже как бы, да, и смотреть. Так что, ну, это то, что пока будет ближайшее. Ну, на завершення нашого ефіру хочу процитувати один з ваших виступів про життя в Донецьку. Що воно провокувало дивитись всередину себе, бо дивитись навколо просто було неможливо. Мені так ця цитата сподобалась. От на що підштовхує в цьому контексті життя в Чернівцях? А, ну, это такая была цитата про архитектуру, когда меня спрашивали. Так. Да, ну, потому что Донецк, донецкая архитектура, она, она как бы антиархитектура, это такая абсолютно уродливая в каком-то смысле, и поэтому ты смотришь больше да, в наушниках, в темных очках, чтобы не видеть эту серость, ты как-то внутри себя. Ну, вчера в Черновца, конечно, поприятнее. Есть такой прелестный художник Казимир Малевич, которого сейчас тут Украина себе как бы, да, забрала, и тогда все выпускает фильмы о нем. Тоже интересная история, прецедент такой. И у Малевича была такая фраза, что человек смотрит в телескоп на звезды, забывая, что он сам звезда. То есть в этом смысле мне никогда не интересовали там, ни какие-то астрономические проекты, эти все хилона Маска, эта вся мишура там, с архитектурой. Ну, красивый город, окей, да, но как бы, я немножко больше, так сказать, внутренние какие-то вещи, больше на них, да, так сказать, сконцентрирован всегда. Ну, это лично моя субъективная какая-то такая практика. Вот, поэтому Что нам звезды? Нам надо себе хотя бы узнать. Мы знаем уже все, что угодно про квазары, но мы не знаем ничего про свой мозг, да, то есть там про свои какие-то такие восприятия. Поэтому человек гораздо интереснее, чем архитектура, какая бы она ни была прелестная. Дякую за цю думку і дякую, що були гостем сьогодні нашого ефіру. А ми побачимося з глядачами да, телеканалу «Ябуковина» вже зовсім скоро.